Существует миф, что дизайнеры специально подбирают для заказчиков самые дорогие решения с использованием самых дорогих материалов. Миф звучит так, что, обратившись к дизайнеру, вы получите ремонт вне своего бюджета. Я вам скажу так, что главная, первая и основная задача для дизайнера – это сделать такой дизайн-проект, который вы уместите в ваш предварительно озвученный бюджет, и при этом это будет надежный, долговечный, современный, технологичный и тот ремонт, который визуально вам нравится.